Уважаемые друзья, позади матча 20-го тура Горняк Спорт победил Николаев со счетом 3-1. На флэш-интервью у нас главный тренер Николаева, Руслан Забранский, Руслан Михайлович, традиционный вопрос, поделитесь впечатлениями от игры, что получилось, что не получилось, ну и какие оправдания не ожидали, но не, не оправдались. Приехали, понимали и хотели взять очки, настраивались на победу, но с первых минут было видно, что мы... Сегодня выглядит не очень. И что плохо, что не было той самоотдачи, этого желания, которое было в других играх, как-то безвольно, и потом сыграли сегодня плохо все футболисты. Было видно, что команда не бежит, не летит, нет огонька в глазах. И из-за этого и проиграли, когда уже во втором тайме пытались где-то как-то изменить ход встречи, еще пропустили третий мяч, поэтому уже понятно, что было сложно что-либо сделать. Хотя надо было играть до последней минуты, был момент вот двух метров надо было пробивать И можно было еще спасти этот матч. Не пропустил третий не могу понять э, команду Штурмит, кто выдают хорошие, кто проигрывает э, командам, которые не обязательно проигрывают, те команды идут э, ниже нас в турнирной таблице. И честно, где-то тут какой-то момент такой, по крайней мере, я не могу разобраться, почему так, что происходит с командой. И почему она после волевых там побед играет следующий матч без бонда. Что меняется? Не могу понять. Неприятно проигрывать. Тем более команде, которая ниже нас таблица. Можно может забежать немножко наперед, может все-таки было чемоданное настроение, все-таки отпуск не за горами, насыщенный первый круг осенний и можете поделиться планами вот, ну как вы то есть, распускаете футболистов уже есть какие-то планы на тренировочные сборы на зимние какие-то ближайшие хотя бы. Ну планы э -э, пока мы еще не думали о зимних сборах э -э, но для нас как бы. Игры продолжаются, точнее игра с Мариуполем, еще мы будем играть на Кубок 26 числа в Поэтому чемпионат для нас не закончился. И думаю, что все-таки команда настроится, соберется И в последней игре, даст бой Мариуполе, который хорошая команда, и понятно, что будут, и интересно с ними играть. очень хочется, что удачно хоть как-то скрасить этот неудачный часть чемпионата, который осенний. Да. Спасибо вам большое.